Сегодня первый раз на пастбище выводим пони с малявкой. Ну, трава еще не совсем большая, но уже можно выпасывать. Для Норы это знакомство с окружающим миром. Джули сразу приступила. Щипает. И малая не знает, что это такое. Куда тебя привели, Нора? Твой первый выход в свет, такой длинный. Конек-горбунок, хвостик кверху. И мамка застоялась тоже. Гусей сейчас отведем с Игорем на озеро. Я гусиный повелитель. Только повелеваю идти в другую сторону. А я-то, блин. И мне придется через эту... Опа. Гуси, гуси. Еще не привыкся. Второй раз только гоним на озеро. Они думают, что мы их домой гоним отсюда. Давай-давай, ребята. А озеро у нас вон там, в конце улицы. Грязные такие, сейчас вымоются. А здесь соседняя козочка Лиза с козленком. Ускоряемся. Вот сколько мы уже прошли, осталось совсем чуть-чуть. А здесь горочка. Давайте, ребята, скорей. Вперед. Ленивые у нас гуси. А вон и лужица. Воду увидали, наконец-то. Сообразили, что делать надо. Давай, ребятки. Дальше вы все знаете. Вымывайтесь, вечером придете домой чистые. Красавчики. Вода какая чистая, посмотрите, прозрачная. Что-то там ищут, да, едят. Только попки кверху, как поплавки. Вы только посмотрите, что он делает в воде, а? Ах ты, бесстыдник. Кеша, отойди. Утопил самку, э? Ай, красавец, доволен собой. Все, и дальше каждый своим делом занимается. Какие белые сразу становятся. Цепил мешок и бегает. Стой! Стой, дружище, стой. Буду тебя спасать. Стой, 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 стой. Стой, лапку, вот так, беги. Красавчик. Я пришла за утками. Сейчас мы уток погоним туда же, где гуси. Вперед, ребята. Давай. Видите, вот это зеленый. Зеленой головой это селезень, а это две уточки. Самое сложное было вот это, наверное, выгнать их. Когда за спиной вся птица и козы с баранами. Не в ту сторону, ребята, пошли. Вот так самец всегда отличается окрасом от самочек с зеленой головой. И еще одно отличие. Утка крякает громко, кря-кря. А селезень вот так вот приглушенно. Очень нежненько. Не разбегаемся, девочки. Уток вообще первый раз ведем в эту лужицу. Они вообще не понимают, что я от них хочу. Пока я гоню уток, Игорь выводит осликов. Туда, к озеру, на пастбище. Здесь ослики наши останутся. Вдвоем все-таки легче гнать. Я умаялась одна. Туда-сюда. Вот, наконец-то мы дошли до спуска. Гуси уже покупались, вышли на берег. Обсыхают уже красавчики.
Так, гуси нас увидели, думают, домой вы нас не заберете до вечера, мы назад в воду. Давай, давай, ребята, в воду. Ура! Утку. Что-то у вас у всех какой-то этот запал в воде на уток, на гусей. Глянь ты! Повторяет за гусем! Сексуальная вода. Какая-то вода сексуальная здесь, походу. Смотри, что делают. Топят самок. Что с ними делает вода? Святая, видимо. Может, хватит уже? Перекулился, все, доволен. Ой, и она тоже, видимо. Красавчики. Одуванчики у нас первые. Сейчас нарву, покажу, как кролики их любят есть. Собрала жменьку, сейчас покажу. Морской свин облюбовал. Пока кролики поразбегались. На. Видите, они обожают. И кролики также. Ну, это у нас пара влюбленных. Не обращайте внимания, в клеточке нужно посидеть немножко. Коровья вкусняшку. Козам нарезала хлебушка, две булки. Сейчас порежу яблочек. Яблок немного подрезала. Добавлю капустных листков, сладкого перца и мандаринов. Козы очень любят мандарины. Так, сюда положим и оставим немного верблюду. И мандаринок. Козы любят даже не сами мандарины, а даже их шкурку. Обожают. Ну и польза витамин С. И еще огромная польза болгарского перца. В нем тоже огромное количество витамина С. Кладем козам. Вот такой натюрморт. Сейчас им занесем. Девчонки набросили сразу. Ждут витаминок по утрам. Изабелла, на перец. Видите, как нравится? Витамины. Еще дать? В оставшуюся капусту я сейчас закину вот эти мандарины с перцем верблюду. Ну как, Изабелла? Вкусно. Бананами и грушами сейчас угощу енотиков. Бананы лежали на улице, сегодня было -2, немножко почернели. Ну ничего страшного. Держи грушу. Груши сладкие. Держи, Тихон. Дунька, на. Бананчики енотам. А кожура верблюду. Чавкает тишка. Шкурки с удовольствием съест верблюд. Это калий в чистом виде. По гранату угостим насулек. Я их разрежу пополам. Вот такие гранатики несу своим насухам. Ну, бери, угощайся. Доставай. На, еще один. Не наглей, надо же болик. Ох, украл. Нет, так не честно, так не поровну. Тебе один и ему один. И тебе несу. Держи. Повыедает, останутся только одни корочки кругленькие.